Сегодня была рассмотрена жалоба в порядке статьи 125 на то, что мне отказывают э, возможности допуска специалистов и предоставления им материалов уголовного дела э, в настоящее время. Я, соответственно, обжаловал данное решение следователя, считаю, что имеет место нарушение принципа состязательности уголовно-процессуального законодательства. И, соответственно, еще казус данной ситуации в том, что я должен по какой-то причине обращаться к стороне обвинения, как сторона защиты, для того, чтобы мне разрешили провести какие-либо защитные мероприятия. Я считаю это незаконным, необоснованным, и, соответственно, на это я подал жалобу. А, суд посчитал, что нет никакого формального нарушения права на защиту, но в то же самое время я в решении не увидел, чтобы каким-либо образом расшифровывалось, что я а, мог бы реализовать свою Фактически незаконно не обоснованно удовлетворение Все очень просто. остальные вопросы могут... Представьтесь, пожалуйста. Как будете действовать дальше? Как всегда, в апелляционном порядке обжалуем данное решение. Я думаю, что это все кейсы, которые здесь проходят сейчас в Лефортовском суде, они относятся больше к конституционному суду, потому что такие казусы, которые имеются в законодательстве, нарушают конституционное право адвокатов, которые защищают интересы своих подзащитных, и, соответственно, нарушают конституционное право непосредственно Сенцова на защиту его прав и интересов. Потому что я должен придумывать какие-то вещи, которые бы э, в меньшей степени касались стороны обвинения, не предоставлять э, доказательства по уголовному делу специалистов для их оценки. Ну то есть меня сторона обвинения пытается э, лишить любого инструментария, которым бы я мог защищать Олега, кроме э, того инструмента, чтобы дать какие-либо показания. Естественно, им не нравится, что мы будем проводить какие-либо исследования в рамках уголовного дела. Им не нравится, что как, будем представлять какие-либо доказательства тоже в рамках уголовного дела. Они хотят свести работу адвокатов на не для того, чтобы адвокаты не имели вообще никакой возможности оспаривать э, доказательства стороны обвинения. Но, как говорится, не на того напали. Я все равно сделаю то, что я должен сделать. И, соответственно, я в конце уже предварительного расследования представлю все доказательства, которые собраны стороной защиты. И думаю, что следователь будет достаточно удивлен насколько мы можем действовать грамотно и вопрос всех этих э, мер, которые запрещают нам действовать, так скажем, целенаправленно и прямо, не боясь какой-либо уголовной ответственности. Вот у меня все. Спасибо.